Глава 13. Цвет заходящего солнца. На следующее утро мороз отступил. Рыба не клевала. Но я терпеливо сидел в удачливой заводе, ждучи счастья в надежной лунке. На душе, как на небе, было светло и спокойно. За моей спиной беспечально шумел барок, а впереди лиловела приветливая гладь. И лица снега, камышей, сосняка, воздуха взирали на мир цепкими человечьими глазами. Глядели на жизнь совсем по-людски, откровенно, жалостливо, потаенно, всевидяще. Вспомнилось перволедье, гул пешин и звонкая перекличка рыбаков, и предостерегающее потрескивание льда под ногами, и сверкающая серебром рыбья стая под самым прозрачным льдом. Мысли рождались сами собой, словно приходили извне. Здесь, на озере, я особенно остро ощущаю жизнь. Ведь озеро то спит, то просыпается. И зависит это от того, из-за какой горы ветер подует. Так и клев будет, если с юга. А если с севера, то пронзит он тебя насквозь. И ты поймешь, что такое холода. Жизнь рождается в тепле и приходит с юга. А еще ты увидишь, что каким бы пасмурным ни был день, под вечер часто проглядывает солнце, и небо голубеет к морозу. И тогда откроется главное. Где-то в глубине плавает твое счастье. А может, вовсе не твое. Может быть, оно просто наталкивается на твой крючок и дарит волшебные мгновения. Но стоит прикоснуться к нему, и счастье превратится просто в крупную рыбину. День близился к концу, но никто больше не пришел на первое озеро. Ну что же, я здесь не одинок. Со мной лес, наступающая ночь да мороз. И тут от резкого удара удочка чуть не вырвалась из моих рук. Но на этот раз леска была крепкая. А все-таки счастье больше, когда его вываживаешь на тонкой леске, мелькнула мысль. 2-килограммовый окунь с трудом пролез в лунку, обмерзшую к вечеру. И я увидел в ее губе свою мормышку, похищенную накануне. Так вот он, тот редкий случай. Впрочем, может быть и не редкий, ведь рыбы возвращаются на свою сухи, как и мы в свои дома. Все живое в мире, словно бумеранг, пущенный умелой рукой, неизменно стремится к своим истокам. Смеркалось, но горизонт все еще не хотел гаснуть. Вороны взлетели с соснового острова и закружили над озером, зловеще каркая. Я оглянулся. По заснеженным просторам кто-то двигался. Он медленно приблизился, весь завьюженный, почему-то без шапки, пристально поглядел на меня и проплыл в сторону пылающего заката, в безлюдный снежный простор. Мороз вновь крепчал, громово трескался лед на озере, пушечными залпами рвался и оседал. Снеги стали синими, с огненным отливом. Над Воробьевыми горами и Бас-островом во все небо разливался закат. Необыкновенно яркий и многокрасочный. Его не могла передать ни одна земная краска. Он был ни красный, ни оранжевый и никакой иной людьми обозначенный. И тогда, не жалея голоса, я закричал в оледенелое безмолвие. Это цвет заходящего солнца.